Судьба моя нелегкая, служба богатырская, куда же на этот раз занесла? Воин, тысячи лет, тысячи кораблей плывут по океану, ждут их бури тленные, шторма могучие. Горе человеку, что попал в мое подводное царство. Воин, ты в плену у меня. Погоди, владычица морская, не шути со мной. Иду я в царство Кощеева темно да поганое, вызволять из беды царевин наших. Иду за правое дело биться, ведь нет ничего сильнее, чем правда. А для этого мне нужен твой меч серебряный. Я не шучу. Пока меч серебряный в моих руках, из-под воды никто живым не возвернется. Потому что никто, слышишь, никто не может разгадать три моих загадки. Загадки? Угадаешь, пройдешь сквозь пучину морскую, а если серебряный твоим будет. А если... Но не разгадаешь, смерть лютую примешь. Загадки, говоришь? Загадки дело мудреное. Силен, конечно, я в науках, ну да ладно. Где наша не пропадала, а вот и эту премудрость одолею. Давай, загадка! Рядом два похожих брата, вместе все бегут куда-то. Есть одна у них беда, не сойдутся никогда. Да знаю я эту загадку. Это два берега одной реки. Готов? Давай вторую. Вторую. То игриво, то страшна, то огромно страшна. Я любя тебя ласкаю, а взвесившись убиваю. Это знаю. Это морская волна. Придумай что-нибудь посложнее, владычица. Рано радуешься, князь, ведом слушай третью загадку. Я и туча, и туман, и ручей, и океан. И летаю, и бегу, и стеклянно бить смогу. Я очень добродушная, я мягкая, послушная. Но когда я захочу, даже камень источу. На свете нет ее сильнее, на свете нет ее мыльней. В руках ее не удержать и на коне не обогнать. Премудрость дьявольская в горле пересохла. Сила твоя еще молода, уходит моя, как сквозь пальцы вода. Как сквозь пальцы вода? Так это же вода! Стеклянная может быть тоже вода! И камень точит вода! Серебряным, но помни, в следующий раз ко мне не попадайся. А вот и в следующий раз не пропаду! Вода текучая, дитя раздучая, сбудь вода с тебя куда-ба, вода ко дну, вот.